Продолжаем свою благотворительность в связи с тем, что мы вдвоем выиграли свои круга и решили своих же людей вывести в церковь. Это не один раз, а дальше будет продолжаться. То, мы люди решили свои круга вывести в церковь. И вот это мы и сделали. И здесь сами и находимся. Да, да. Дуже дуже хочеться віддячити тим людям, які все ж таки прийшли на вибори, проголосували, підтримали. Дякуючи підтримці тих людей, немайдужих вдалося виграти округа. На виборах громадська діяльність, благодійна діяльність не закінчиться. Так воно і відбувається. Це дуже надає наснаги і сил. І я думаю, що не випадково саме сьогодні ми знаходимося в Красногірському монастирі, тому що такі заходи, вони, мабуть, і поза політикою, і поза часом, і можливо навіть частково поза державою. Це особливі особливі місця, особливі заходи. І тому, мабуть, тут сьогодні зібралися ті, в кого ми привезли, особливі люди. Ті на кого можна розраховувати, з ким можна працювати в Черкасах. А я думаю, що тільки сама серйозна робота, а тільки починається. Адже ця компанія вона допомогла знайти справжніх. Друзів не на один рік і не на два, а на мабуть все життя. Тому це набагато більша перемога, ніж просто стати депутатом міської ради. Дуже здивував поступок Арая Камепічана, який хоч не є депутатом міської ради, але він фінансує такі заходи, то він кожної неділі з його слів привозить людей. Ось сьогодні наприклад, привіз порядка 150 людей. За свої власні кошти він постійно фінансує ці заходи, він постійно привозить людей. І за цей рік він казав мені особисто жовті, що біля трьох тисяч людей завдяки йому відвідав цей монастир Красногорський. Це дуже гарний вчинок не тільки для українця, але й для будь-якого віри, як він теж православний, такі армянські віри, але теж православний. Це дуже гарний вчинок. І приклад для на людянський інших, для нас, українців, які, на жаль, не, не всі розуміють, що таке релігія, що таке відстоювати свою релігію, відстоювати свою духовність. Бачимо, польщани набирають воду. Монастырь у нас просуществовал до 1789 года. Потом мы поперели в другой монастырь, а сюда перевелись Киева. Иоанна Баословский девичий монастырь. Это произошло летом 1790 года. Так что вот с тех пор до сегодняшнего дня здесь существует женский монастырь. До революции здесь больше 700 человек проживало. Территория больше была, чем сейчас. Это были земли подарены монастырю. На двух путарах уже храмы были, жили, творили и была же подарена землям, у нас в Татарюне, недалеко отсюда, у нас сейчас там Скид. а до Революции там находился классный портуальный училище для девочек. Там учились девочки-сироты девочки девочки-священнослужители. Обычно предметы изучали, а также учились там чтение, пение церковное, рукоделие. К сожалению, в 1922 году монастырь закрыли, и вот и Корецкую, и Дубинскую иконы Божьей Матери забрали в музей. Нам больше не вернули. так что мы не знаем, где они сейчас находятся. Дубинская настолько в списке. Вот. А перед войной в 1941 году нашлись люди, которые вот, не побоялись ни власти, ни Бога и разрушили э, купола собора. 50 лет он простоял полуразрушенный. О, только в 1991 году удалось его восстановить. А когда началась война в 1941 году, монастырь открыли и здесь э, стали совершаться богослужения. Были попытки закрыть монастырь еще в 60 е годы, но милостью Божией и представьте все Божья Матерь под покровом, в котором мы живем, конечно, молитвами святителя Сафрония, святителя Николая, еще тут вот, мы тоже молились. Монастырь все-таки не закрыли, сюда привезли из трех закрытых монастырей матушек. Здесь несколько его не было. Монастырь у нас такого сельского типа, вот, мы не в городе находимся, поэтому основное хозяйство у нас это огороды, у нас есть коровки и есть пасека. Вот такое наше основное хозяйство. Хотя, кроме этого, у нас и много других послушаний у нас есть. И швейная, и просфорная, где выпекаются, пекарные, где хлеб выпекаются. А, и все это женщины делаете, да? Вы? да, и на тракторе есть. Хороший воскресный день сегодня, и погода хорошая. Мы благодарны, побыли здесь как видно, мы сами не можем собраться вот так в выходной день и выехать. А так организация с большим задоволением сегодня прошел наш день, воскресенье, воскресный день. Спасибо большое. Организовывайте дальше, мы будем участвовать, мы будем поддерживать.